под футболку фисташковую таксман можно было заснять. Вот такие новые объемы. Я хочу показать именно по своим габаритам. Я метр 90 и вот пикап, ну типа, ну, уверенно, да? Подножка какая массивная. Мы, конечно, его не откроем, его продали, поэтому нам его не показывают. Я покажу салон в белом. Ну, скомбинирую эти видео. Очень прям все достойно, все сделано качественно, максимально, прям уверенно. И вот этот цвет, вот эта футуристичность, задние фары, вот эти все приоды, конечно, пикапу придают максимально такой прям интерес. И поэтому, мне кажется, для пикапов, это, я думаю, из всех побратимов японских, китайских, корейских, это, наверное, будет топ 100%. И в салоне, и внешне. Поэтому по ценнику напишу и позже скажу. Поэтому всем мир.